Здравствуйте. Предлагаю вашему вниманию очередной ролик об местных выпусках периода Гражданской войны. И сегодня хотел бы поговорить о деньгах города Царицына. Но в своем рассказе и разговоре, как и раньше, основываюсь вот на этой книге Александра Баранова, из соавторов, о денежных знаках в истории денежного обращения Юга России периода Гражданской войны. Вот она, глава, посвященная деньгам Царицына. Царицын, понятно, впоследствии Сталинград, сейчас Волгоград, крупный город, миллионник. На тот момент это уездный город Саратовской губернии. И там, так же как и в огромном количестве других населенных пунктов, в конце 17-го, начале 18-го года, особенно в начале 18-го года, возник денежный кризис, связанный с недостатком общих государственных денежных знаков, кредитных билетов. И городские власти приняли решение о выпуске денежных знаков, собственно, городских. Рассматривался вопрос выпуска займов свободы в денежное обращение. Сразу это не было сделано впоследствии. А на тот момент, в самом начале 18 года, были выпущены кредитные билеты Царицынского городского самоуправления. Вот она вся линейка перед вами. 5 номиналов. Рубль, 3, 5, 25 и 100. И у меня из них в альбоме 4, без самого крупного. Мы посмотрим их чуть позже. Давайте дальше чуть-чуть поговорим о денежном обращении в Царицыне. Денежные знаки были подписаны городским головой Мининым и, соответственно, в народе стали называться Мининки. И как обычно, как это часто бывает, население воспринимало Мининки недоверчиво и даже враждебно. Базарные торговки на рынке кричали: вышли что ли мининские деньги, мы все равно принимать не будем, и так далее. Обычная история, нежелание людей принимать в оплату какие-то странные денежные знаки. Вот. Здесь идет описание о том, как эти трудности преодолевались. Дальше написание, собственно, ввода в обращение впоследствии следующих выпусков и этих денежных знаков. И в итоге, как во многих других регионах, облигации займа свободы разных номиналов с соответствующими отпечатками. У меня, к сожалению, царицынских займов свободы нет. Я не знаю, насколько они редкие или нет. То есть вот покажу только то, что есть у меня в альбоме. И здесь важно интересный момент тоже отметить по статье, если текст остановите, посмотрите, почитаете описание о том, как эмиссионным центром стал пароход «Гроза», который курсировал по Волге и отгружал там, особенно в период защиты Царицына, обороны Царицына от белых, отгружал денежные знаки. Эмиссионный центр работал непосредственно на пароходе. Вот он, этот пароход. И бывший император Николай II, где там кассир фактически руками подписывал необходимое количество этих денежных знаков. Давайте долистаем до конца статью. Опять же, повторюсь, я надеюсь, что качество достаточно хорошее, чтобы заинтересованный зритель мог остановить и почитать. Вот здесь в целом можно еще обратить внимание на вот эту табличку по количеству, собственно, денежных знаков, выпущенных в обращении, которые были в обращении, и на их серии. Они соответствуют тому, что у меня в альбоме. 1 рубль это серия В, 3 рубля серия Б или Г у меня Г, 5 рублей серия А или Б у меня А, и 25 рублей серия Г. Собственно, 100 рублей у меня, к сожалению, нет. Вот. Такие дела. Собственно, дальше там у нас происходит история со взятием белыми Царицына, и так далее, и так далее. Эти исторические моменты уже нас применительно к денежным знакам городского выпуска не очень интересуют. Давайте я, наверное, смогу 3 рубля достаточно безболезненно достать. Очень плохая такая бумага, не денежная, очень все в ветхом состоянии. На что хотелось обратить внимание. Собственно, по самому выпуску видите, что выдержаны, собственно, цвета традиционные для отечественных денежных знаков.
1 рубль желтого цвета, 3 рубля зеленые, 5 рублей синие. Ну, 10 рублей здесь нет, 25 рублей вот они сделаны красными. А 100 рублей опять же желтые, да, желтого цвета, как вот в книге было. Давайте посмотрим поближе, что из себя представляет эта бумага. Такая совсем не денежная, совсем. Но это еще крепенькая по сравнению с другими номиналами, которые у меня лежат. Временный кредитный билет Царицынского городского самоуправления. Имеет хождение наравне с государственными кредитными билетами. Вот он, городской голова Минин, управляющий Царицынским отделением Государственного банка и казначей. Это 3 факсимильные подписи и 4 ручная подпись руками кассира. Кассиры здесь все разные. Обеспечивается всем городским имуществом города Царицына. Ну, размен и подделка соответствующей фразы. Ну, единых знаков здесь, конечно, нет. Естественно. Ну, вот такие вот денежные знаки, такие вот свидетели истории. Еще один городской выпуск. Давайте посмотрим. 25 рублей. Здесь дизайн поинтересней. Номер, кстати, по номерам вот у Александра Геннадьевича в книге ничего не сказано, но смотрите, здесь 5-значный, здесь тоже 5-значный, здесь 4-значный номер. Тоже 3 факсимильные подписи и 1 подпись чернильная, ручная, руками подписанная, знак. Текст такой же, оборот вот с гербом города. Ну, вот это, кстати, не выцвевшая краска. Я покажу сейчас тоже. Это элемент дизайна на самом деле. То есть оборотная сторона 25 рублей, она, видите, красно-синяя с переходом. Вот. Здесь, ну, конечно, он из обращения, из сильного обращения, но, собственно, это не то, что он был сложен пополам и так вот выцвело. Нет, он так и должен быть двухцветным. Вот. Такая интересная серия. По состоянию могу прокомментировать, если кому-то интересно. Я вот эти 4 знака сам не собирал. Я их покупал сразу вместе, поэтому вот как купил, посчитал нормальным относительно варианта. Ну, как бы покупать отдельно, искать каждый, либо вот почти полную серию купить. Получилось вот так, собственно. Ну, рубль и 5 я, наверное, не буду доставать. Они прям совсем-совсем уставшие. Вот. Как бы как иллюстрация вот эти вот 2 номинала. Давайте посмотрим. Такая вот отечественная бонистика 100-летней давности. Уже более чем 100-летней давности. Вот. Спасибо большое за ваше внимание. Увидимся.